<свят> как вы относитесь до этого свята? Что это для вас означает? Для нас это очень знаковое свято. Мы очень любим освобождение. Мы пережили здесь оккупацию российских уродов. Вот. И, в общем-то, рады. И всегда ходим на этот праздник и ждем его. И для нас это свято. Святые свято. Слезами на глаза, как говорят. Да. Это точно. Потому что ну, что там говорить радость это действительно вот так что мы как бы дети войны вот пережили тут и обстрелы никуда не уезжали для нас это очень важно очень важный этот день важнее чем день победы Советский. Так не скажи, от Наташа. чего? Для меня важнее. Не, ну, важнее, то и другой важнее. У потому меня дед в тюрьме сидел во время войны. От всех вот этих, вот, так сказать, оккупантов. Вот и все. А то и другое, свято и Не, ну, для меня это важнее. Я это пережила. Да, потому это, что мы да, также были осознанно. Да, мы это осознанно да. уже делали. Я это пережила это. не по фильмам, не по да, книгам, да, не по да, наслаждениям, ничего. Да. Потому что все, люди, многие люди уезжали, детей увозили. Многие бросали животных, это было очень больно смотреть. Было очень противно смотреть на а чеченцев Наташа, еще расскажи, как, как мы еду выносили, да, и вещи, как ты там ездила, и ты даже возила на блокпосты. помнишь, ты рассказывала? Возила, все. Ну, то есть принимали Ну это участие. уже, да. Мою... Мне просто именно во время оккупации, я же за оккупацию говорю, мне было противно смотреть, как эти чеченцы, вот такие малы и вот такой автомат, ходят по рынку, как хозяин в развалочку. Ну, было очень противно все это. Потом сожженные троллейбусы. Детей в городе не было. Людей в городе не было. Все боялись идти из дома.